Населенный пункт названия есть, домов нет, проживающих там соответственно нет. Все как родственники, проводы в армию или свадьбу там делать чтобы не позвать всех, это все должны присутствовать. Такого не было, чтобы вот ну, это как одна семья, а маленькая семья. Вот там был и мост, и там маленькая речушка. И вот мы ходили кататься зимой. Вышли на перемену и бегом туда. Лед тонкий, провалились, ноги мокрые, но надо стоять, чтобы закончить школу. До 50, наверное, домов было. Одна улица всего была. Из-за того, что далеко, наверное, от А чому взагалі тут люди сюди прийшли? Як вони тут опинилися? Бо поряд Васильівка, поряд Жовтнева, тоді називалися, а вони оселилися не, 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 переселенцями, вони. вони були в основному русськоязичні і ще Скажем так, і на українському говорили, як ліпування. А як їх забезпечували водою мешканців? Ну, питьова вода у них була привозна. У нас тут недалеко полівий стан був. і там чиста вода ну для пиття пригодна. А тут скоріше всього, були колодці у них і технічна вода для скажімо так для птиці, для живності. В общем, в Коли м -м, почали розпаювання землі, цю землю також розпайовували? Ну, територію села не розпайовували. Ну, а тут, те, кто жили, они тут имеют какие-то надел свои? Когда распаевка была, этих домов уже не было. Тобто тут, уже они... не было ничего, жителя не было. Поле. Раз, это. Появляется, это село хотели отродить, так? Да. да. В 2005 году выделялась эта земля по 25 гектаров, э, по 25 соток на строительство дома и 75 соток на ведение ОСГ, особо Селянского Господарства. 19 человек получили Утримали три гусакты, да, да, да три у них на руках гусакты есть это, но они пока ничего не начали. То есть земля имеет владельцев, да, да, да. Це не пасовисько тут, Ні. це земля, яка має власників і Ні. нічого не може не зробити. Тобто людина має тут госакт і може використовувати Ні. в межах тієї ділянки. Да. Госакт є. Але відродження не відбулося. Ні. Ніхто не захотів все ж таки тут будуватися. Почему не знаете? Тут фрукты собирали. Вишни, абрикосы, жардели. Приезжали сюда, собирали. Но уже жителей не было, а деревья были. Но они то повысыхали, то посрубали. Местные посадили, но выехали, деревья остались, но они со временем повысыхали когда уже в 2006 пришла, этот вопрос как бы прошел на сессии, и было человек 25-27, которые обратились с заявлениями на выделение земельного участка под приусадебку. Но потом отказались они 19 получили. Да, получили потом только 19 Нет, Они утверждали, что они будут строить дома, что это будут дома по принципу зеленой энергетики, где они не будут зависеть ни от электричества, ни от государства. Люди так ничего и не построили. Населенный пункт названия есть домов нет, проживающих там, соответственно, нет. Где тут 37 домов было? Мы маленькие были, и так помнилось. Но потом я, когда вышла замуж уже здесь, в Жопневом, там совсем стали выезжать. Там был и магазин, была и школа, и детские ясли. Сразу был и свет, провели свет там в 62 году. Как раз на мою свадьбу свет дали в селе. Была вода. Даже мы в школу ходили там, но школа была в частных домах. И вот там был и мост, эти. и там маленькая речушка, и вот мы ходили кататься зимой. Вышли на перемену и бегом туда. Лед тонкий, провалились, ноги мокрые, но надо стоять, чтобы закончить школу. Кончаются уроки, потом уже идем, начинаем переобуваться. Вот такое наше детство было. И вы родились в этом селе? Да, я родилась. Но в одно время эти ясли детские закрыли школа, учитель умер, и другой не, не, нанялся там идти работать. И школа, магазин и детские ясли, все. И люди стали разъезжаться. Люди... Это было в радянские часы? Да, да, в радянские часы. Наверное, там, да? ну, может быть, и в 70-е, начало 80-х. Такая моя история. Вы народились там, в том селе, в 62-м году. Да? да, да. Выехали? И выехали оттуда мы э, в 1981 году, потому что я был в армии, когда родители оттуда выехали. И я выехал э, оттуда в 80-м, призвался в армию с села Новожевневое, а вернулся я уже с армии в Жовневое. Было все зелено, было все красиво, воля, простор. Что вам сказать? Чистый воздух. Ну, единственное, чего там не хватало, это дороги не было. Вы знаете, там было намного интереснее, даже чем, э, скажем, вот в таком более цивилизованном э, было все просто. Если бы по тем временам была бы там э, дорога нормальная, чтобы сообщение было. До трассы хотя бы не надо там, чтобы что-то проезжало, э, какой-то там автобус или что. Просто хорошая дорога. Э, там бы жизнь продолжала, там намного э, э, чище, скажем, и воздух, и все. А село называли Катуна. Почему? А я не, я не знаю. знаю, вы знаете, я не знаю. Это придумали э, как, как бы нас обзывали этим словом. Как э, не то что бездомные, ну вот, как... Не знаю, как вам даже сказать, что ну, оно такое. Ну и... И... Но вам не нравится это название. Нет, конечно. Нет. Это было, ну, важуртневое. Для меня, ну так и останется. Там все э, как родственники, там нет такого, вот, допустим, э, провода в армию или свадьбу там делать, чтобы не позвать всех. Это все должны присутствовать. Такого не было, чтобы вот. Ну, это как одна семья. А мы маленькая семья. Село, село зникло за одно поколение. Сколько-то лет прошло, а его уже немає?